Начало учебного года в дошкольных учреждениях – это начало нового этапа в жизни детского сада и его воспитанников. В преддверии Дня знаний во всех детских садах города оформлены паспорта готовности. Как бы там ни было тяжело с точки зрения финансов, но все дошкольные учреждения провели косметические ремонты своими ли силами, силами за счет платных образовательных услуг, силами родителей, совместно с родителями. Физически они помогали, не материально, физически помогали проводить ремонты и готовить детские сады к новому учебному году. Подготовка к модернизации дошкольного образования Управлением образования была начата в 2013 году, согласно которой уже в январе 2016 года все дошкольные учреждения Московской области должны перейти на федеральные государственные образовательные стандарты. Это совсем другая пространственная среда. И у нас по субсидиям Московской области, у нас же идет по образовательным всем программам заработная плата, мы получаем за счет Министерства образования, не за счет бюджета у нас идет. И субсидии поступают на приобретение оборудования, игрушек. Как раз нацелены это приобретение на новые эти стандарты. И уже второй год мы закупаем именно это оборудование для того, чтобы создать в каждом дошкольном образовательном учреждении предметную среду. В соответствии с ВГОС, все педагогические работники дошкольного образования к началу следующего года должны пройти курсы повышения квалификации. На сегодняшний день у нас буквально 99,9% у нас эти педагоги все прошли эти курсы. То есть мы готовы. В настоящее время всеми дошкольными учреждениями города составлены образовательные программы, отвечающие всем требованиям ВГОС.